уникальный в своем роде, идеально вписан в ландшафт. Далеко от дороги, вокруг лес. Жилищный комплекс «Чайка». Сегодня «Чайка» празднует свое пятилетие. Это не просто какое-то время календарное. Это люди, которые строили чайпы, события, которые происходили все эти пять лет. В 2005 году мы начали разрабатывать сразу три проекта комплексной застройки. Больше всего сердце легло как-то именно на эту территорию. Георгиевна решили продать остальные проекты и взяться только за это. Ехали мы сюда втроем. Алексей Владимирович, Анатолий Николаевич и я. В 2006 году осенью, такой же осенью, как сейчас, мы начали строить. В 2007 году мы сдали 82 тысячи квадратных метров жилья. Мы с Алексеем Владимировичем первый раз приехали сюда здесь был пустырь и какие-то развалины. И я сказал, Алексей Владимирович, это поднять будет просто невозможно. Он сказал, это поднять возможно. Я рад сообщить вам, что наш с вами комплекс признан лучшим комплексным объектом за последние три года в Украине. Это высокая цена. Село Петропавловская Борщаговка и Чайка признано лучшими по развитию в Украине за последние три года тоже. Это заслуга очень светлого человека, который 28 лет подряд был головой Сельрады, Петропавловки, Борщаговской и Чайки. На он настроєн на то, щоб зробити із цього села повноценний нормальний город. Раніше ці землі належали Верховній Раді України, а потім адміністрації президента. Цей район дуже чистий і вам цьому повезло. Сьогодні в цьому залі вже присутні дітки, які ми реєстрували тут. за превелику радость у нас уже идет уже природный прирост населения. Это указывает на то, что тут будет прекрасно вам жить. Основным является показатель создания гармоничного, удобного для вас пространства. И мы будем стараться это пространство с каждым годом только улучшать. Мы будем застраивать весь Комарницкий яр до самого поста ГАИ. Это еще добавит к этому городу 260 тысяч квадратных метров жилья. Сейчас Началось строительство «Чайки-2». В строительстве «Чайки-2» запланировано строительство школы и строительство детского садика. Когда начнется строительство «Чайки-3», будет еще одна школа. Алексей Владимирович рассказал это серьезно, концептуально, по-мужски. Жизнь, с одной стороны, держится на прагматичных, требовательных людях, а с другой стороны, на мечтателях. Анатолий Николаевич рассказал, как народный артист. Чайка – символ мечты, которая сбылась. По-шевски, по Алексею Владимировичу не хватало в его жизни второй половинки, которая бы смягчала его жесткость, дополняла его красотой, коммуникабельностью. Этот человек Оксана Георгиевна Кондрашевская. В принципе, наш проект пропагандирует семейные очень быстро познакомить вас с соседями с соседями которые все живут здесь на чайке и все работают у нас чередниченко андрей владимирович там директора департамента по продажам Юлия Чередниченко. Вот они. Вот наша первая семья, которая въехала сюда. Финансовый наш департамент. Это Камуленко Татьяна Михайловна и Камуленко Владимир Николаевич. Морозов Сергей Николаевич. Инженер по технадзору страшный человек. Сама боюсь. Ныч Тимофей Михайлович, Ныч, Юлия Александровна. Это директор юрдепартамента и директор департамента продаж и развития. Где клиника наша? Семья Левченко, выходите. Тестовые, юристы тоже. Юристы и бухгалтерия. Сегодня здесь сейчас Иван Иванович Ленбекон Кома. Да? Один из тех людей, который голосовал и принимал решения. Алена Викторовна, Людмила Николаевна, это главная бухгалтера наших проектов. Девчонки, давайте на сцену. Левченко Павел Николаевич, полковник. Где школьников Геннадий Игоревич, человек, который строил коммуникации, коммуникации, 17 километров коммуникации. И вот эта маленькая команда, это та команда, с помощью которой, в принципе, мы построили этот город. От идеи и до ее воплощения огромнейший путь. И на этом пути нужно собрать единомышленников. Положа руку на сердце, говорю, нигде не встретил сопротивления. Совсем. На краешке столицы, где солнце спать ложится, Где днем и ночью птицы поют над головой, Тут в тишине сосновой в густой траве медовый Жилищный комплекс новый Поднялся над землей не сумели вокруг себя собрать вот именно ядро тех людей, которые им поверили. Это и мне, как творческому человеку, который, казалось бы, далек от проблем строительства, помогает жить и помогает преодолевать какие-то трудности. Строительство за год 80 тысяч квадратов когда я смотрю на них, я понимаю, что без выходных ситуаций нет. Луганск, Донецк. Нерешаемых вопросов нет. Строительство у нас руководят шахтеры. Это особенные люди, которые знают, что слово «я» — не просто звук. Слово — значит дело. Этот проект всегда был озарен тем, что к нему всегда присоединялись хорошие, светлые, позитивно настроенные люди. И во главе всего этого Стыд мой муж, заслуженный строитель Украины. Это человек, который возглавлял первый спасательный отряд по ликвидации аварии на Чернобыльской атомной станции, ликвидации последствий землетрясения в Армении. Это человек, который построил множество шахт Советского Союза. Нужно построить дом, посадить сад. Мы взяли посильную задачу на себя — построить город. И от шума и тревог Который будет уже являться сам по себе подобием сада Скрываясь от больших дорог Чайка, ты как волшебный городок Особенное внимание я хотела бы уделить нашим директорам по строительству. Это Верещагин Александр Иванович и Кабрулев Юрий Афанасьевич. Юрий Афанасьевич Кобрылев точно так же ликвидировал последствия Чернобыльской аварии. Немногие выжили, а вот они есть, и они строят чайку мы все с тобой. Чайка – город с огромнейшим, огромнейшим будущим. 37 гектар – это достаточно большая территория, на которой будет построен город 18 тысяч населения. Именно потому, что городом надо серьезно управлять, мы решили как раз баллотироваться своей командой на эти выборы в депутаты сельского совета. Я всегда поражался его целеустремленности, его настойчивости. Чайка. Ричард Бах, известный писатель, написал, что чем выше летит чайка, тем больше она видит. Все жители чайки, как птицы очень высокого полета. Вокруг смех детей. Меня это радует. И я думаю, вас также. Петропавловская Борщагивка в этом году отметила 513-ю вечницу Дня Заснувания. То я желаю, чтобы вы достигли этого тоже результата. За три года у нас родилось 200 детей. Счастья, здоровья, благополучия, всего вам доброго. Господа, я благодарю вас, что вы выбрали для своего проживания именно этот город в управлении которым будете принимать участие не только вы, а и те дети, которые бегают так. Каждый кирпичик, каждая травинка, каждая роза имеет мое сердце. Я вас люблю. Когда люди настроены позитивно, то у них все получается. Создавайте каждую свою историю. Это все для вас. А мы ваши соседи. Чтобы Господь Бог понимал, что все доброе нуждается в его поддержке. Уже сегодня вы можете подойти к любому своему знакомому и сказать, гордо ним голову, я живу на Чайке. Счастья тебе, жилищный комплекс Чайка. Все будет нормально.